Владимир Путин не будет проводить свою ежегодную традиционную пресс-конференцию. Об этом сообщил его пресс-секретарь Дмитрий Песков. Мероприятие, которое берет начало в первые годы президентства Путина, традиционно проводилось в декабре. Путин откажется от общения с прессой впервые за последние 10 лет. Будет ли послание Федеральному собранию? Также неизвестно. Надо уточнять, сказал Песков. Напомню, что не состоится в этом году и прямая линия с российским президентом. Общаться с соотечественниками Владимир Путин тоже, судя по всему, не захотел. Обсудим его отказ от привычных мероприятий с политологом Дмитрием Орешкиным. Он присоединяется к нам в прямом эфире. Дмитрий Борисович, приветствую вас. Надеюсь, вы слышите студию «Дождя». Как же так? Чем можно объяснить нежелание Владимира Путина провести в компании журналистов по традиции 4-5 часов? Кажется, никаких неловких вопросов Владимира Путина от журналистов ждать не следует, потому что и журналистов подобных в Москве практически не осталось. Ну и не только в Москве, в России в целом. Добрый вечер, здравствуйте. Слышу, вижу хорошо. Уверен, что получается у Владимира Путина. Конечно, это для такого режима, который построил Владимир Путин, это шок. Потому что режим традиционный, режим такой вот рутинный, режим ритуальный. И вот ежегодный ритуал встречи с народом на вот этой особо выделенной линии, которая долго готовится, где репетируются, подсоединяют всякого рода современные средства связи, народ жаждет задавать вопросы, потом их считают, смотрят, сколь долго президент отвечал, как много вопросов он ответил, как это с прошедшим годом сравнивается. В общем, это уже был такой ритуал, сравнимый, я бы сказал, с новогодним поздравлением президента в 12 часов. И вдруг это летит. И это, конечно, для такого рода режимов это серьезная перемена. И люди сразу начинают думать, а почему бы? Может быть, он плохо себя чувствует. И тут сразу начинают радостно или нерадостно смотреть. А что-то он в прошлый раз, кажется, побледнел и плохо произносил какие-то слова. А может быть, он прихрамывал. Нам с тобой, Дмитрий Борисович, это дело комментировать вряд ли допустимо, потому что ты не медик, говорю я о себе. А вот что касается политологических последствий, то, конечно, это знак того, что Путин находится, и путинский режим находится в депрессии. Возможно, это связано с тем, что Путин стал лузером года. Так или иначе, понятно, что вражеские средства массовой информации, используя вот эту связь, представят это выступление как выступление лузера года. Может быть, не надо давать вражеским средствам массовой информации такой толстый кусок, жирный кусок для того, чтобы они глумились над Россией-матушкой. Может быть, он из этого исходил. Но мне кажется, что что-то глубинное происходит вот в самой вертикали, потому что не может существовать Советский Союз, если он на 5 или на 1, уж я не помню, на какое мая, не опубликует призывы к советским трудящимся. И чтобы эти призывы касались всех, военнослужащих, тружеников полей, там еще кого-то, советской интеллигенции. Вот это святое. И здесь вот то, что эта святая ритуальная процедура не состоится, мне кажется, означает, что что-то в Кремле стало шаркать килем по дну. Какой-то там непорядок. Либо персонально с Путиным, либо в непосредственном путинском окружении, либо в восприятии Путиным вот этой самой системы власти. А на самом деле, а что он может за этот год рассказать? Да все что угодно, Дмитрий Борисович. Вот мы видели сейчас, мы сейчас видели в Бишкеке, если я не ошибаюсь, был так называемый подход к прессе, и Владимир Путин во вполне привычной манере отбивал
вопросы, которые в привычно подобострастной манере задавали ему журналисты кремлевского пула. И в этом смысле абсолютно же понятно, что можно составить список всех, кто будет, продемонстрировать наполненность зала, ответить тем самым тем, кто утверждает, что в России проблемы со свободой слова, подготовить заранее вопросы и распределить их между как бы случайными участниками. И в этом смысле это шоу 4, 5 или даже 3-часовое будет выглядеть с пиаровской точки зрения намного лучше, чем отказ от этого шоу. Вот тут я с вами соглашусь, потому что действительно отказ – это что-то экстраординарное. Ну, провел бы он его там на час короче, поручили бы его нам с вами организовывать этого шоу. Что, мы не справились бы, что ли? Партия получила, мы выполнили. Было бы не хуже, чем у людей, что называется. Но я поэтому и говорю, что что-то здесь экстраординарное, потому что, умеет Путин, продержится он там 3 часа или 4 часа. Мне кажется, что то ли у него внутри что-то сломалось. Действительно, вот представьте себя на его месте. Да, конечно, на провокационные там вопросы он найдет, что ответить, тем более, что они будут хорошо подготовлены. Но, может быть, ему просто внутри себя как-то страшновато. Хотя я бы не сказал, что вот есть ощущение, что он провалился в его голове. Но, мне кажется, весь мир понимает, что этот год был для Путина провальным. Этот год был для России тоже провальным. И если на 3% падает ВВП, как минимум, а может быть больше, то это значит 4 триллиона рублей долой. Если на 1 триллион там больше расходов на войну, то это значит уже 5 триллионов долой из бюджета. Точнее сказать, не из бюджета, а из закромов Родины. Особенно похвастать нечем. Похвастать отпором агрессивному блоку НАТО тоже как-то не очень удается. Так что, я думаю, нет хорошей жизни. Они пошли на это. И здесь ваше замечание справедливо. Правильнее было бы это организовать и сделать его, примерно как выступление Леонида Ильича Брежнева. Смотрели же, ничего, там, правда, смеялись потом, но читал отчетные доклады на этих съездах и выполнял необходимую роль процесса исполнителя, ритуала носителя, скажем. А Путин отказывается. Мы можем только спекулировать. Но тема, как это не печально, тема становится существенной. Если бы там президент Соединенных Штатов отказался от пресс-конференции, мало ли что бывает. Он занят, он там неважно себя почувствовал. А здесь это разрушение основ. Я вот о чем пытаюсь сказать. И то, что они на это пошли, это означает, что что-то серьезное происходит. Вот правда. Спасибо. Благодарю вас, Дмитрий Орешкин, политолог. В прямом эфире «Дождя» мы говорили о том, что Владимир Путин в этом году отказался впервые за 10 лет от традиционного общения с журналистами накануне Нового года, от традиционной декабрьской пресс-конференции.